машину поднимается. Далее берем, снимаем клипсы пластиковые. Видно? Вот так вот их выливаем. Еще одна тут. Ключом на 15. Натягиваем ролик против часовой стрелки и вставляем штопор, он видно. Можно снизу, можно сверху. Ключ. И мы ролик натягиваем против часовой стрелки. Мы оттянули ролик против часовой стрелки, совместили отверстия, попали. И тогда мы уберем натяжение с ремня генератора. И сможем его спокойно снять, ремень, со всех шкивов. Дальше шестигранник на 8 отворачиваем против часовой стрелки, автоматический натяжной механизм. Отворачиваем его. Вот видно, я вращаю против часовой стрелки. Отворачиваем это все дело. А сам ролик, вот тут болт на 15, он, там левая резьба, наоборот. Я буду иногда записывать закадровый голос, так как у меня играет радио фоном, и YouTube может забанить за использование там песен без лицензии. Так что пока так в некоторых местах. Сейчас мы открутили ролик, пытаемся вытащить его. После того, как мы открутили натяжной механизм с натяжным роликом, он не вылазит из своего места из-за того, что мешает кузов автомобиля. Потому я сейчас еще откручу обводной ролик ключом на 16. Откручиваю вот этот ролик. Вот и все. Да. Натяжной механизм. Вот я штопорил, чтобы отпустить ремень. Иначе вам нужно 2 помощника. Ну, еще один помощник. Итак, замочил я в дистопливе натяжной механизм ролика ремня генератора. Вот сам ролик. Значит, попробую сейчас открыть резиновый уплотнитель и добраться до подшипника. Посмотреть, что там внутри делается. Ну и заодно обводной ролик снял тоже. Посмотрю. Непонятно, кто из них пищит.
Там еще третий ролик есть. Паразитный, типа маленький. Сейчас буду разбираться. Вот тоже все грязно и мало смазки. Одинаково. Угу. Так, возьмем чуть-чуть бензинчика. Я в ролике 2 крышечки открыл, чтобы был хороший доступ до подшипника. И сейчас помою щеточкой. Так, и крышечки помоем. Они тоже грязные. А эта грязь не нужна в новой смазке. Итак, продуем наши подшипнички. И крышечки. Возьмем смазку типа литола. Но мы не на заводе, смазки жалеть уже не будем. Так, хорошо положим. Хорошо, более-менее смазали. Одеваем эти уплотнительные резиночки. Значит, налью сюда вовнутрь натяжной механизм немного трансмиссионного масла и попробую в тисках разработать механизм. Вот наш ролик. Болт, ключ на 15, слева резьбой. Так, пробуем разработать. Вот натягиваем механизм. Он должен свободно вращаться под усилием пружины. Я туда немного внутрь залил трансмиссионного масла. Типа Сая 80. Закрутим нашу гаечку. Тут пока вроде бы люфтов нету особых. Подшипник смазан. Как работает механизм натяжения, вернее одевания ремня. Так, вот мы видим отверстие, и вот это отверстие нужно совместить с этим. Значит, мы одеваем ключ на 15, подтягиваем и совмещаем наши дырочки, отверстия. Тогда вставляем какую-то отверточку, ключик, и все. И мы можем спокойно одеть ремень и без натяжки механизма, то есть в легкую. Потом же так же само отпускаем. Одели, значит, ремень через все шкивы. Отпустили механизм, убрали штопор. Все. Готово.
Так, натяжной механизм проверяется вот здесь люфт. То есть, если есть люфт в этом кольце фторопластовом уплотнительном, тогда он уже неисправен. Этот механизм тоже уже далеко не идеален, ему 11 лет. В машине 100 тысяч пробега, но еще, возможно, походит немного. Тут уже видно зазор неравномерный. Но пока люфта такого нету еще. Не знаю, еще походит, надеюсь. Все, будем ставить. Итак, как вы помните, мы сняли обводной ролик для того, чтобы вытащить вот этот натяжной механизм. Тут есть паз, им нужно попасть вот здесь. Сейчас попробуем. О, попал в паз. Берем наш шестигранник на 8 и кручиваем. Шестигранник на 8. Очень мало места. По идее, тут бы, конечно, в идеале нужно опустить двигатель вниз. Тогда было бы удобней. Все, зажали шестигранник с трубой. Ну, там не сильно, конечно, надо, но так. Теперь наденем обводной ролик. Значит, резиночка, кольцо, болтик так, кольцо сюда внутрь и резиночка уплотнительная. Так, и сейчас мы его ставим на место. Сюда. Резьба опять обычная. Головка на 16. Да, 16. Итак, значит, все стоит на месте. Ремень одет. Значит, ремень стоит в таком вот положении. Шкив коленвала, паразитный ролик, обводной ролик, генератор. Генератор, значит, натяжной ролик. Вот. И дальше видно шкив гидроусилителя. Так. Шкив гидроусилителя. Сейчас попробуем завести.
поставить локер на место. Тихо, тихо. Захочет. Вот она. Головка на 17. Одеваем колпак. Готово. Снимаем с домкрата. Все, ремонт выполнен в домашних условиях.